И всем привет, дорогие друзья, с вами снова Шиноби, и мы продолжаем открывать данный бокс Тир 2, коробка 2. Так, ну и давайте начнем, пакет я уже открыл, будем смотреть, что падает. Кто не видел прошлого ролика, обязательно посмотрите, там выпали очень мега крутые карты. Так, ну а нам с первого пака выпадает Сакура, Карин, Саски, Сугетсу и СР-очка, ну тоже не помню. Надо смотреть Наруто, потому что так я героев не запоминаю. Вроде бы читал, смотрел и в итоге не запомнил. Так, не суть важно, ладно. Пакун, Тентен, Киба, кто-то из звука и СР-очка Садсом Шина. Так, начало пока не очень хорошее. Много обычных СР-очек выпадает. Так, Саски, Наруто, Сакура, Карин и СР-очка Скарин. Такая, по-моему, СР-ка у меня есть. Смотреть не будем. Новые СССР-очки я, конечно, буду показывать вам, а то, что выпадало, смысла, скорее всего, смотреть нет. Только для новых, кто приходит на канал. Кстати, я, походу, спалил уже карту, что там именно выпадет. Ну, давайте глянем. Так, Саски, Сугетсу, Пакун, Тентен и... Нет, все-таки не спалил. Это СССР-очка, получается, у нас с Итачи. Такая ссылочка мне уже выпадала с прошлого бокса. Кто не видел, можете... нет, не с прошлого бокса. Это с Тир 1 с третьей коробки мне выпадала. Кто не видел, можете зайти в шортсы, там посмотреть. Короткая, по-моему, если не ошибаюсь, 10 или 11 ролик. Так, идем далее. Кибыч, кто-то из звука, Саски, Мифуны и СР-очка с Роком Ли. Ну, такой СР-очки у меня не было. Очень крутая СР-ка. Принт интересный просто в плане того, что с рюкзаком, так Рок Ли что-то там, шнурочки, скорее всего, поправляет. Интересно. Так, идем далее. Так, Какаши, Саски, Чоджи, Джуга и СР-очка Садсон Чоджи из клана Акимичи. Тоже не помню, как его зовут. Так, он уже выпадал. У меня в коллекции есть. Идем далее. Так, хотелось бы какую-нибудь ОР-очку выбить сегодня, потому что, ОР-ки выпадали, ОР-ки еще не было. Блин, дорогие друзья, только вспомнишь ее и вы посмотрите, ОР-ка, и выпадают. О май гад! Вау! Ничего себе, вы посмотрите, какой крутой принт. Это Джирая использует силу мудреца с двумя жабами, Ма и Па. Как их реально зовут, я не помню. Но, блин, это очень крутой принт. Лайк обязательно, просто лайк за такую карту. Так, давайте уберем немножко Хидана и поставим сюда ОР-ку с Джираей. Я даже не заметил. Ладно, пускай так постоит, потому что что-то она не держится. Так, все, я очень доволен данным боксом. Просто 4 очень хорошие карты уже выпало с него. Это просто люто. И смотрим дальше. Ино, был Ирука, Какаши, Сакона Укон и СР-очка с Нарутычем. Такая СР-ка у меня уже была. Видео можете посмотреть. Так, и идем далее.
Ребят, много кто пишет, что покажи свою коллекцию. Распаковка будет после именно открытия всех боксов, которые у меня сейчас есть. Хочу уже полноценную вам коллекцию показать, так что ждите, она в скором времени будет. Так, Сакура, Карин, Канкуро, Сакура и СР-очка с Чоджиком. О, классная СР-очка. Давайте глянем. Бента Чоджик несет и, соответственно, как всегда, с чипсиком. Круто. Так, идем далее. Осталось уже немного паков на данную распаковку. Так, Пакун, Тентен. В прошлом ролике говорил, сейчас уже забыл, как всегда. Ага, ладно. Сай и СР-очка с Какаши, читающий. Даже вот не скажу, что это мангу он читает или просто. В общем, книжку читает. Так, крутая СР-ка, ничего тут не скажешь. Но мы идем к следующим картам. Так, Саски, Наруто, Шина, еще один Наруто и СССР-очка. Оу, вы посмотрите, какой это Рачимару классный. Просто со змеей такой, облизывающий меч. Это просто бомба. Круто выполнено. Так. Кстати, я заметил, СССР-очек не так уж много падает. Да, в прошлом выпуске нам выпало довольно-таки их много, но меньше, чем, по-моему, с первого бокса, если я не ошибаюсь. Так, ладно. Саски был, так, Сугетсу, Хинаточка, Джироба и смотрим. Это СССР-очка с Саски. Мне Саски тоже выпадал. Вкладываем его. Так, Киба, кто-то из звука, Гамабунта, Наруто и СССР-очка с Саски. Кстати, по-моему, очень популярная вот эта СССР-очка в плане того, что она очень много выпадает с боксов. По крайней мере, у меня, если не ошибаюсь, их штук 5 уже или 6 просто этих СССР-ок. Именно с таким Саски. Так, ну а мы идем далее. Предпоследний бокс пак. Смотрим Какаши, Сакону Кон, Темари, Шикамару и СССР-очка. Вы посмотрите с Сакурой. Крутая СССР-ка, ничего тут не скажешь, но повторка. Была у меня уже такая коллекции, по-моему, с первого тира третьего бокса выпадала, если я не ошибаюсь. Так, идем дальше. И последний пак. Ну что, дорогие друзья, надеемся, что отсюда выпадет какая-нибудь СПшечка, потому что только СПшка не падала, но это прям люто будет, если она выпадет. Потому что, ой, извините, вторая редкость, но посмотрим. Так, Канкура был, Сакура, защитник Анохи, Нарутыч и смотрим. Нет, это всего лишь СССР-очка с Шикамарычем. Так, ну, СССР-очка в принципе неплохая, что-то он там рассматривает. Но не суть важно. Так, давайте посмотрим, что выпало нам за сегодня. Дроп, в принципе, не совсем хороший, только одна ОР-очка, замечательная была, много выпало просто СССР-ок, вы сейчас сами увидите, называть я их также не буду, смотрим. Так, что-то мне карты из рук сыпятся. Ну, видите, какое большое количество СССР. Что-то данный бокс на СССР не богат, но очень богат на другие карты. Это УР, ОР и АР. Так, СССР-ки это Хината, Рачимару,
Итачи очень классный, люблю Итачи. И вот она, долгожданная ОР-ка с мудрецом. Ой, с мудрецом. Джирай, блин, о чем я вообще? Хотел сказать, с мудрецом 6 путей, но забейте, друзья, я уже все. Вот такая классная ОР-ка. Ну а с вами был Шинови. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте ваши лайки. Всем удачи, всем пока.